Смотри, собираются на пляж. Какой хороший. Помажем кремом солнца. Наденем панамку. А теперь можно позагорать. Уф, как жар. Эмили, пойдем купаться. Эмили, вода холодная, поэтому пойдем в бассейн. Этот бассейн не глубокий, для детей. Эмили, сиди здесь, а я немножко поплаваю. А теперь поедим мороженое. Мороженое очень вкусное. Ну ладно, и тебе дам. О, проголодали. Идем на ужин. Это кафе. Будем кушать здесь. Я буду кушать картошку и овощи. А Эмили молоко.